Привет всем! И мы прошлый летсплей закончили тем, что построили домик. Нас приютили! В общем, вот. Так вот. Эй, что набьешь? Иди сюда. Нет! Да. Я сейчас умру! Все, я тебя не трогаю. Да, сердечко. Ну, 2 это еще нормально. О, курица. Курятинка. Ну, ладно, не хочу есть. У меня есть древесный уголь. Ой, я есть уже хочу. Аря, у меня для тебя сюрприз. Ой! Зомби? Давай, отбивайся. Или давай я? Давай, иди сюда. Подожди, стой! Отойди! Блин, меня что-то бьет за тебя. Ладно. Да блин, кто? Ты меня? Да, я случайно. Я случайно. Да блин. М? Нормально. Окей. Когда нечего, моя курица. Да Я блин. уже съела. Ничего ты не съела, верни. Я съела. Курицу верни. Из живота бери. Что ты не съела? Я съела. Дай курицу. Я съела, Егор. Блин, проблемка. Нам жрать нечего. Угу. Давай, наверное, переждем ночь. Вижу. Кого? Овцу. Беги за овцой. Сейчас. Там зомби. Ран, Вася, ран. Ран, Варя, ран. Ай, больно. Ран, Варя, ран. Быстрее беги за овцой. Уже светает, поэтому можно валить. Тем более у нас мечи есть. Где ты овцу видела? Ну, это не овца была, это просто с ней. Ну, это логично. Блин, тут нет ни овцы, никого. И что теперь делать? У нас еды нету. Грибочки зато есть. Зато есть грибы. А где? Нет, самые обычные. Блин, самое обычное много. Вот именно. Так, Варя, если я уйду далеко от дома, я буду твоему нику буду. Ты по-моему. Хорошо, подожди, я иду за... Море, море, белый океан. Нужно еду найти срочно. Я бегу, иду. Бегай, ищи. О, я шахту нашла, слухай. Слухай, тут и шахта. Небольшая, но уголь есть. Ну, уголь есть. Да, Самое главное, это что? Уголь. альмазики. Но нам до них еще далеко. Алмазики? Господи, а что с ней не так? Тебя хоть на видео, надеюсь, слышно? Алмазики! Да хватит орать неадекватная. Я тут опыт добываю из уголька. Дождь идет. Дождь? У меня нет. А, да. Дождь со снегом, точнее. Я еще тут не вижу. Погуляли на улице. Эть. Так, ребята, я уже здесь, снова с вами. Там я все-таки не нашла ни одного животного. Можете сравнить инвентарь, у меня все так же. Я ничего не добывала. И у меня есть маленький сюрприз для Вари. Это не снежки. Это похоже будет. Но слишком рано для этого. Да? Нет. Что ты меня убьешь? Нет. Но может быть. Не знаю, как попадется. Может, ты убью случайно. Тут никого нету. Да. Я все, весь этот остров разбирала. Я тоже. Но никого. Придётся нам делать лодку и что? И сваливать. Правильно. Так, Итак, я теперь знаю, какой заголовок для этого видео подобрать. берем сейчас. Подожди, я очень далеко ушла. Подожди меня. Хорошо, тут просто одного животного. Короче, мы сейчас берем лодочки. Делай лодки пока. Угу. Лодки пока делай. Сносим этот дом нахрен. Почему я не могу прыгнуть? А, вон наш. В общем, да, ты права. Да блин. Я вижу у нас домик. Делай лодки. Я уже сделала две лодки. Лори, я теперь знаю, какой заголовок подобрать для этого видео. Сваливаем с острова. Берем топорики и уничтожаем. Давай, бери. А, слушай, отдай мне мой топор, а? Обалдевшая. Я отбомбил. Ну ладно, я себе новый сделала.
можешь не отдавать. Я себе новенький топорик сделал. Какая разница? Можно и не ломать. Не заламывайся с ними. Я к себе сундучок возьму. Давай. А можно ничего не делать. Разрешай тоже. Я разрешаю все, что нам нужно. У меня места мало, Варя. Я возьму дверки. Они нам нужны. Скинь мне что-нибудь, у меня место в вагоне. Не надо. Я буду просто ломать. У меня тоже есть место. Руиним. О, я факела возьму. Варю прет. Давай громко. Героина. Опа, героина, да. Варю прет. Ты серьезно хочешь его полностью сносить? Это ж долго и неинтересно. Надо сваливать, пока серия не закончилась. Но серия максимум 20 минут должна быть. Отойди отсюда. Ай, Не виновата, что ты лезешь. на другом острове снесем. Пойдем. Вот именно, подожди, наруби немного дров. Ты лодки сделала, Чупс? Да. Сколько, 2? Да. А мы точно уплывем? Я просто не знаю, как лодками пользоваться. Понимаешь? О чем я? Блин, дождь, Варя. мне. А там цунами не будет сейчас? Нет. Какого-нибудь? Ты где? Итак, это будет память о нашем домике. Помним, любим и скорбим. Первый домик, который покрылся снегом. Ты где? Ну где ты? Я тебя не вижу, Джейна. Я тебя не вижу, тут везде снег. Приди ко мне, пожалуйста, я тебя не вижу. Ты возле домика? Да, помним, любим и скорбим. Аминь. Вот я. Где? Где ты? Вот за домом. За домиком? Пойдем. Пойдем. Если кто не знает, у меня просто ник Чунгук. Почему меня Варя так называет? А она-то Хенчик. Хотя ник Джейна. Вот они, лодочки наши. Фух, Варя, я не знаю, как ими пользоваться. Я в майне немного нубик. Связь лодка. Ран, Вася, ран! А как? Ай, блин. Как ее управлять? Ты куда? Подожди ты, блин. Как ехать? Как ехать? Объясните мне, сударыня. Смотри, Милана. Что? Видишь вот это вот? Да, лево, правая, правая, это поворот. Да. И просто, чтобы плыть прямо, просто на обе нажимай и все. А, вот так. Заплывем. Уху, поплыли. Ой, я вижу этих, как они называются? Осьминоги вот эти. Нет, Ты далеко не уплывай. они по-другому называются. Я вижу тебя. Я хочу убить... стой! Стой! Ты сейчас сама умрешь. Я не вижу тебя. Вот все, поплыли. Просто прямо. Я назад плыву, понимаешь? Где ты? Я вот. Стой. О, плывем! Прямо, просто прямо. Прямо. Варим. Сейчас, подожди. Ты где? Вот я сзади тебя. Ага, А теперь впереди. Ахахахаха. поплыли вперед. У нас еды нет, поэтому нужно валить. А что это за фигня внизу? Го посмотрим. Это просто холод какой-то. Точно? Точно. Стой, меня жди. Сейчас, подожди, я к тебе поплыву. Пойдем. Нет, не надо, ты сейчас врежешься в меня, идиотка. Вали, мне кажется, мы просто в бескрайнее море уплыли. Тебе не кажется? Нет. Да блин, стой, это никакой не холм. Это холод. Не холм. Это не холм. Ты больше иди проверяй. Почему? Я не хочу одна. Куда ты плывешь? Вперед. А я куда? А, я назад гребу. Я вперед поплыву. Я тебя не вижу. Блин! Никуда не ходи. У меня 15% парень. Мне кажется, мы только закончим нашу серию. Ты где?
Ты куда уплываешь? Я не знаю, куда я уплываю. Что это? Варя, где ты? Никуда Я твоего ника не вижу. никуда не плыви. Я твоего ника не вижу, тупо. Куда ты уплывала от меня? Нет. Ребята, мы потерялись. Все, это кошмар. Придется искать другого. Я выхожу из лодки. Ты меня найдешь. Надеюсь. Я буду жить под водой. Я построю себе там домик. Я буду жить под водой, я построю себе. У меня 10% вода. Я думаю, мы тут закончим эту серию. Давай. Мы разберемся за кадром. Потому что это жесть какая-то. Я поплыла от тебя. Это какая-то жесть, реально. Мы разберемся с этой жестью за кадром. На 11 минутах мы закончим. Ну что ж, нам с вами было весело. И это первая серия, которая заканчивает со мной не Варя. Почему? Ад под водой. В общем, заканчиваем так серию. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!